А, маме Дани привет, короче. Да, да, привет. Он просил передать. Вот, продолжаем. Продолжаем наши утехи. Как на чем остановились? На том, Точно, что образование. Коля спорол ему живот. Да, и потом не получилось его в глотку засосать. Да, Коль, слабовато что-то ты. Плохой засос получился. Так, что ж. Что это там за звуки стула? Это звуки стула. Как Давай жаль, быстрее. как жаль, что я не своя бывшая, да? Странник, давай. Так, давай, странник, тащи. Так, ну что ж, булаву. Просто булава. Булава. Красавчик, красавчик, молодец. Стандарт. Теперь попытка сделать все очень красиво, зрелищно. Правда, это незачем было делать, но все-таки хороший, мощный удар, прыжочек в бошку, все в лучших традициях. Не, вот Как бы закон ролла не подкачал. Закон ролл красавчик. Прям в нужный момент. Ты ему сделал утюг по голове, у него, короче, такая вмятина, но он, типа, он тупой. Ну, судя по всему, он тупее Коля. Он, короче, впадает в ярость. Твою мать. И такой, просто дубиной с размаха по страннику. Пинает, нет, сначала, короче, хватает, потом кидает в стену лосаха. Лосаха, иди в пень. Короче, Коля в стене, странник в земле. Идеальное сочетание. Лёш, не стена, а борт. И не земля, а почва. Коль, мы поняли, что не земля аборта, то жертва аборта. Все, давай. Продолжайте. Так, Странник у нас уже это очень потрепанный, прям слишком сильно. короче, съедаю лицо. Я просто в полете у меня ловит, да? Он кусает твое лицо. Я не вкусный. Блин. Просто залазю внутрь и его изнутри кушаю. Сука, я залез. Ты начинаешь медленно перевариваться. А, в смысле перевариваться, у него же живот наружу. Чуть, да, желудок нет. А, желудок нет, ну хорошо. Я буду копать путь к свету. Странник такой смотрит на все, все, он остался один, типа, что делать? Что делать? Странник, у тебя меч, если что, есть. Блять. Меч. Да. Тащи меч. Достаю меч. Достал. Да. Достал меч. Меч оказался, по-моему, чуть лучше булавы, но время покажет. Рубишь. Красиво рубишь. Ты говори сначала, что ты делаешь, потом кидай. Угу. Так. Правильно, Лёх. Так, теперь... Теперь. Это просто очень сложно придумать, что Не знаю, делать, когда... Порезать, порубить, не знаю, там, суши из него делать. Просто влететь в него с двух ног и меча. Делай, что хочешь. Ладно, просто попытка отрезать голову. Не пробил, кожа плотная. Мне не нравится то, что будет дальше. Огонек, типа, ваш тут, она такая... Отошла. Все, полна сил такая, камни красивые, но я тебе У втащу. нее +2, да, сейчас? Нет, у нее сейчас +1. Она такая, сначала она ретризовывает руку, потом такая, так хрен с ней с рукой, влетает с ноги. Надо было рукой. Так, контратак. Олга такой. Нихуя не растерялся, да? Да, нифига не растерялся. Просчитывает траекторию и бьет. Ух, это было красиво. Это было очень красиво. Ну и вписалась в нее прям красивенько. Она такая, молния. Ну как бы ожог.
Так, хорошо. А теперь давай Огр. Маг. Водичка подавился. Огр, короче, впинывает странника в землю уже который раз. Если сейчас впинает сильно, то странник отключится. Странник отключится. Огр, короче, прыгает на жопу так, чтобы и Колю внутри стряхануть, и на странника сесть. Не получается. Странник, контратака. Так, контратака, поехали. По чину. По чину не попал. Не выиграла. Если бы на 20-ку, я бы еще вылетел оттуда. Тут через какое отверстие, Коль? Так, короче, Обратно дороги. я ищу путь наружу. Кидай. Кидай, Коль, давай Я ищи. кину. Я не вижу. 12. Можешь поверить на слово. Я подожду. Я тебя знаю. Хороший интернет и конкурсы интересные. Да. Все, я вижу. Ну, Коль, ты как бы находишь один проход, но ты понимаешь, что это немножко не тот проход, которым ты хочешь идти, но в принципе идти ты можешь. Ты как бы определил по характерному запаху. Лёха, ты потратил инициативу? Ну, ты там уже пробираешься, так что да. Ему больно Ты как бы изнутри? дел- Ему больно? Ему больно, Коль, ну ты представь, да? Это знаешь, это, короче, как геморрой в какой-то нереальной степени. Геморрой степень продала. Не, ну фишка в том, то, что я уже на автомате как бы лечусь там, знаешь, я могу вообще там обитать спокойно, как паразит. Ну, Блин, как бы, не, Коль, я все-таки решил остаться. Там тепло. Коль, ну, как бы у тебя там очень неприятный запашок, и ты понимаешь, что ты иногда натыкаешься не на самые приятные субстанции. Ладно, я, короче, знаешь, круговая атака, короче, и просто я открываю рот и ищу кровь. Я просто, знаешь, типа, круговая атака, знаешь, кинжалами этими моими. Давай, Коля, что ты найдешь открытым ртом? Ты находишь некую. Прошелся по субстанции, Коля. Так, ну хорошо. Тебе попало в рот. Странник, давай, ломай его, блядь, за меня. Блядь, ну сделай так, чтобы там не было хорошо. Со всех сил, со всей дури, что есть, этим чертовым мечом просто от плеча до ноги такой хуяк, сука. Ладно, тогда просто ему, блядь, ебучий тычок в сердце. Никто не вечен. Тык. Ему больно, он становится на одно колено. Но вы думаете, он на этом сдастся? Нет, сейчас будет ходить наша фея. Да. Поэтому он... Ночная. Она такая... сука. И с руки. С ноги. Слабо. Она такая поняла, что рукопашный бой это не игра, и села такая и разглядывает камушки, типа... Как же все плохо. Орк. Огр. Кто он там? Огр. Он, короче, берет странника и пытается его сожрать. Он опять прыгает на жопу. Что-то чешется. Не почесался. Не, ну Коль, ты на свою, сколько там, ты на свою 5 +2 его почесал. Ну, как бы, у него наоборот из-за тебя зачесалось. Пощекотал, Коль. Ну давайте, ребят, действуйте. Да, ты первый странник. Ладно. Так. Продолжаю издеваться над ним своим мечом. Попытка отрубить руку. Минус рука. Звучит заманчиво. Тот же трюк с ногой. Эх. Поцарапал. Коль. Продолжаешь идти по трубопроводу? Нет, я пытаюсь внутри его, короче, все его внутренние органы, короче, съесть.
Я напоролся на что-то другое. Коль, ты напоролся на глистов. Глисты... Да не, Лёх, пускай глисты атакуют. Пускай кинут Коль, больше они 10. нахуй. Понимаешь, они орчих размеров, и они тебя атакуют. Они тебе как бы, ну, тебе ничего не могут сделать, слабенькие что-то. Так, ладно, я круговая атака, чтобы порезать и глистов, и его. Я обожаю эту игру. Они нашли новые силы. Они такие воодушевились и такие, у-у-у. За глистов. Коля, они начали тебя тихо поглощать. Господи. Коль, как часто в твоей ролке фигурировали глисты? Одну сигарету Вовке не дашь? Ты пока достань. Коля. Да, я уже понял. Так, ну давайте опять наша любительница рукопашного боя, которая все-таки решила кинуть в него что-то магическое, например, фаербол. Не получилось она такая. Муда. И, короче, просто пинает его в рукопашку. Ему больно, она такая разозлилась, короче, все горит бешено. Понимаете, она очень нестабильная личность. Коль, И это Сундера. плохо, но хорошо. получи вот это. Сундера. Стандартная ситуация, подумаешь. Ну, короче, орку больно. Орк такой. Он, короче, дубиной бьет странника. Просто. Как странник контратака. Контратака, поехали. Это двоечка, поэтому давай. Дубина в меч воткнулась, меч воткнулся в дубину, короче, все воткнулось во всё. Искра буря безумие. Орк, который огр на самом деле. Короче, начинает бешено ломиться. Короче, по стенам, и чтобы хоть как-то это устроить веселуху в Асаху. Короче, гром гремит, земля трясется, камушки падают с небес, в Асаху плохо. А Глистан? Глистам весело. Закрытая вечеринка. В прямом смысле. Да, очень закрытая. Ну, давайте, кто у вас там действует? Действуйте. Так, ладно, хорошо, я продолжаю. Крутилка. Так, подождите, ребят, давайте считать. Третье. Коля, контратака от глистов опять-таки. Ребят, это жесть. Коль, тебя глисты жрут. Коль, понимаешь, ты знаешь, ты жрешь их, они жрут тебя. Давай, Коль, что ты противопоставишь глистам? Съем их. Коль, по-моему, это не самая здоровая пища, тебе не кажется? Да ладно, я переварил гоблинов, переварил глистов. Коль, потому кто хуже, глисты или гоблины? Гоблины. Нет, Коль. Ты вспоминаешь, что в книжке было написано «Червей не есть, очень плохо». Ты как бы знаешь, ты еле как сдерживаешь рвотный рефлекс, тебе очень плохо. Ты такой, ну как бы ты их сожрал. Успех. Тебя мутит. Ладно. Хотя бы я их по кускам ел. Ну как бы ты не всех съел, но ты съел большую часть, Коль. А они были размером с твою руку, если чё. Каждый. Так. Так. Меч сейчас в доступности или он... Ну зато Лех, я захилился, это ладно. Ну как бы да. А, кстати, да, у меня вторая инициатива, ёбана. А, нет, Ты да, потратил я вот потратил, да, все, точно, я просто однерку забыл. Так, Странник. Странник, давай. Так, что ж, продолжаю свою попытку отрубить ногу этому огромному черту, чтобы он больше не прыгал. Надрубил. Тут мне в голову взбредает гениальная идея подрезать вторую ногу.
Ты одну ногу ему отрезал, он упал на бок. Вторая нога просто подрезана чуть-чуть. Короче, ваш дух, который так и не назвала своего имени, такая... Фаербол. О, Молния. Орку, жаль, что который... ее нельзя контратаковать. Орку, который огр, было очень плохо. И она такая, типа... Он, короче, начинает кататься и биться, короче, обо все и обо всех, короче, в истерике. Он такой, У кого-то началась дискотека. Коля. Блин, Тебя короче, знаешь, на что это похоже? Знаешь, вот видео, короче, мужики едут, короче, в машине в УАЗике-то с пивом, короче. едем в соседнее село. Да, дискотеку. Я тоже там. Короче, Коль, ты проскользил назад в желудок, тебя разъедает кислотой очень сильно. То есть прям люто. Ты понял, что орк, который огр, был голодный, и тебя очень сильно разъедает кислотой, прям ох, как тебе плохо. Короче, Лосаха, странника просто задавил огром, который огр. Наконец-то я сказал не орк, а огр. Странника просто приплющило, он лежит на тебе. Коля, А конфеты есть? Конфеты? Нету. Конфеты. Нет, конфеты есть, но типа ну такие, я типа их не ем, вот такие. А, вон какие. Так, Ну, такие. ну что, спасибо большое. Так, а теперь что, Лёх? Так, Коля у нас в желудочном соке веселится. Странник у нас под огром, который его чуть не раздавил. Дух в кулаке сжат. И он, короче, прыгает на вас, чтобы он стал еще хуже. Он такой, не получилось. Ну, ребят, ваш ход. Добейте его уже, надоели. Короче, раз он меня обратно туда засунул, я пытаюсь выйти через горло, короче, знаешь, типа, и прям полностью его горло, короче, прям вырезать, короче, изнутри, чтобы он просто сдох от крови, ну, типа, от крови, блядь, захлебнулся. Он при смерти. Ты выбрался наконец-то. Я выбрался, я такой, да. Я говорю страннику, это было незабываемое приключение. Знаешь, странник это видит, потому что ты весь в дерьме в желудочном соке. Я говорю, я обратно. У тебя висит один глист. Мертвый. Я говорю, это не обращай внимания, там была внутренняя борьба за выживание. Естественно, я воевал на их естественной среде обитания. Это, знаешь, как воевать на чужом поле боя. Ты понимаешь, что орк, который огр, все еще лежит на страннике. Ладно, я, короче, убиваю его изнутри. Ты, Коль, ты не внутри, ты снаружи. Ну, я в горло, типа, в горло залез, я, типа, не хочу вниз падать, я просто изнутри. Короче, ты добил его. Добил, Всё, все, наконец-то, все, короче, я его съедаю. Нет, Не, подожди, а в книжке что было написано? Можно есть, нельзя? Огров? Да, по-моему, да, идея. Нежелательно, но если выбора нету, то почему бы нет? Точить. Ну, Коль, ты все еще в дерьме и желудочных соках, но ты хотя бы вылечился. Я такой, знаешь, типа с лица такой, знаешь, желудочный сок такой, вместе со всем этим говном в перемешку такой, с лица такой, оба, и такой, хуякс такой на пол, на почву такой, хуякс. Так, странник такой, поднимайся. Нас ждет долгий путь. Страннику очень плохо. Странник уже, знаешь, на пороге отключения света. Поэтому я хилюсь. Странник, да, хилься, блядь, хилься. Красавчик. Очень слабо, что-то очень слабо. Да ладно, он может уже идти хотя бы. Все, я его, короче, знаешь, я его несу, короче, на плечах. Как это? Он, короче, кричит ваш дух, типа, меня вы заберите. Она в кулаке все еще. А, Твари неблагодарные, чтоб вы все сдохли. Так,
А, кстати, Вытаскиваем. не, мы, короче, ей молимся. Давай помолимся ей. Она молодец. Давай, Ну да. давай, я молиться, короче, ей. Я плохо молюсь. Она на тебя плюнула. Через кулак. как бы, Странник, она странник, просто ты ее хозяин. Покажи ей. Странник, давай. Моя покажи. молитва. Блять, я так и знал, вот знаешь, вот просто закон Ролла прям в голове, такой, блять, что же однерка бы, зачем я это сделал? Понимаешь, она плюет огнем в тебя сквозь кулак орка. По-моему, там кулак огра расплавился, нет? И она Да, вылезла. он расплавился, он вылезла, но у тебя прилетела огненная слюна. Бля, жестко. У тебя горит голова, странник. Я плюю, короче, знаешь, и рукой протираю. Типа, Давай, Коль, кидай. как по паркету, знаешь. Получится, Коль, если бы у тебя сейчас не получилось, то, скорее всего, вошло бы в 10 самых тупых смертей. Выебу. Ну, короче, Коль, ты вроде как потушил странника. От его головы идет дымок, ему еще хуже стало. Короче, Спасибо. дух просто сел ему в капюшон и сидит, типа такая. Алло, ребят. Алло, да. Вы помните, в чем вообще состоялось ваше задание? Прийти в шахту, Добыть материал. вызвать мародеров, притащить ресурсы к кузнецу. Что вы делаете? Мы отпиздили огра. Мы Он, кстати, материалы ищем. Кидай, Коля. Странник, кидай. Да, ищем ресурс. Ну, я нашел камни. Знаешь, Я нашел такая, камни в шахте. Знаешь, дух такая, типа, о, камни. Ты такой, где? И Коля с камнями такой приходит, вот что вы делаете, пацаны? Что вы делаете, ребят? Коля, у тебя, короче, у тебя 4 куска чистой железной руды. Ну, как бы, все, вы идете, типа, к этому. Я предлагаю как-то передохнуть тут. Как костер горит. Костру уже давно хана, потому что выход завалило. Мы типа в пещере, да? Да. Ну, как бы остался только ваш путь, которым вы туда ходили. Ну что ж, залазим вниз и отправляемся обратно. Мгм. Там еще, по-моему, можно будет на развилочке повернуть. Да, на разведчике туда-обратно. Вы, короче, возвращаетесь, поворачиваете на развилке по другому проходу. И оказываетесь на выходе. Мгм. На удивление, вторая развилка мной планировалась сразу как выход. Ага, понятно. Не, если что-то так и я и планировал, еще когда вы выбирали первый раз. Короче, вы вышли на поверхность. Типа, вы видите, типа, Варенхолл. Не так далеко от вас. Ну, Народ, активность какая-то будет, или мы уже закругляемся, потому что, типа, мне уже спать охота, у меня башка болит. Так, ну Что, хорошо, давайте нам... доигрываем, Да, нам... Ну давай, это выполняем задание, типа, и закругляемся. отправляемся к кузнецу. Да, отправимся к кузнецу, приходим к нему. Вы приходите к кузнецу. Вот, Он вот такой, твои материалы. «Нифига вас потрепали». Он такой, 4 куска руды. Неплохо, хотя маловато. Я думал, вы принесете больше. Оказывается, вы бесполезны. Ну ладно. Он говорит, что за каждый кусок я дам по 50 золотых. 50 золотых, говоришь? Хорошо, а сколько у нас кусков, Лёш? 14, да? 4 куска, Коль. А, 4 куска. Да, 200, да? общем? 14, нифига ты офигел. Да, ты себе 200 дописываешь. Ну еще плюс по 300 золотых каждому за
убийства этих. Так. Пацаны, вы знаете, что вы забыли сделать? Чё? Залутать трупы вражин. А что там лутать-то? Это ж хотера. Это мародеры. Это мародеры. А, мародера. А, ну, по херне, ладно. Я так чувствую, там осталось 1004, наверное. Но это бы зависело от вашего рола. Я не знаю, что там осталось. Да ладно, забей. У нас было задание, мы его выполнили, все. Он, короче, говорит, что все, скоро на ту шахту снова придут люди работать. Он в этом получается по 400 золотых каждому, учитывая слитки. Ну, типа, куски воды. Такой, типа, все или вам еще что-то надо? Ага. Я бы хотел, конечно, спросить. а, Посмотри вот эти когти. Что можно в них улучшить? Он такой берет, смотрит на твои когти и такой. «Хм, в принципе, они из достаточно хорошего материала. Как я понимаю, еще и имеют какое-то зачарование. Ну, скорее всего, я с ними ничего не сделаю. Мгм. Потому что я не их создатель, я не имею представления, как с ними обращаться. Понятно. Ну, вроде как у нас все на этом. А у тебя? Странник. Спрашиваю у него про свой длинный меч. Можно ли его как-то улучшить или что Он там такой, еще может? ну, этот длинный меч достаточно сильной магией обладает. Стоп. Он такой, типа, берет этот меч, такой разглядывает его, такой, ну нифига себе, сказал я о себе. Вы где его надыбали? Э, По пути к шахте провалились под землю. Вот такой. «М, Это легендарный меч. Он не настолько силен, он просто прославился за счет своего владельца. Эх, меч парированный. Его владелец всегда сначала пытался пропустить удар, потом контратаковать вместе с противником. Да. Меч некогда великого, или я бы даже сказал, некогда великой царицы зверей. Вот это поворот. Алло, народ, вы тут вообще для кого это Да, мы тут снимаете? давно... Я тут, я записываю, потому что я уже понимаю, что вот это вот корона, меч, эти 6 камней. Ну, хоть кто-то что-то понимает. Коль у нас вообще тупит. Это... Да я уже сплю. Спать хочу. Я тоже спать хочу. Ой, ну что, народ? Ну давайте закругляться. Все. Приостанавливаем нашу ролку. Ну да, Завели. отлично сыграли. Хоть немножко уставший был, но все же отыгрывали нормально. Ой, ну что, хоть попрощаемся с твоим каналом? Ага, давай, конечно. Обязательно. Ну, сегодняшний день ролик реально выдался очень хорошим. Мы сегодня ролили достаточно много. Ну, Да, сколько мы ролили? Сейчас Ну, даже скажу. почти 3 часа. Да, 3 часа. 3 часа. Казалось, будто больше намного. Да, ролка была Просто еще почти полчаса ждали. Лё, кстати, кто-нибудь ролик может на маленькое придёт. количество людей намного интереснее, я думаю. На какое количество людей? На человека 2, так интересно. Ну это когда как, Коль? Ну да. То есть ситуация. Опять-таки очень много зависит от этого чертового публика. Да. Но, Не, ну народ, вам понравилось вообще? да, мне Да. зашло, и новая механика как раз подлетела с сундуками С серыми. серыми сундуками. А непись как вам? Прикольный. Это, конечно, не Сайрос.
Не, Коль, поверь, это персонаж, как бы я его запланировал минут за 20 до начала. Просто захотел. Потому что женские персонажи в ролках слишком редко фигурируют хоть как-то. Чё, Коль, ты запись уже вырубил? Нет, не вырубил. Ну давай, прощайся как-нибудь, я поддержу. Ну, всем спасибо за просмотр. Вряд ли, конечно, много это народа посмотрит, да. Надеюсь, вам Только вообще мы. понравилось, как мы ролили. Это была, знаете, максимально простая ролка, то есть как она есть, то есть как мы играем, вот так это обычно и получается. Ну, обычно, конечно, больше трэша и... Ну, как больше трэша? Больше Веселья. всяких действий. Не, веселье сегодня было, ну, нормально так. Не знаю, мне понравилось. Странник. Леха. Ой, Леха, блин, Андрей. Странник. Андрюха, ты здесь? Отличное прощание. Отлично, Андрей отлично. свалил. Андрей свалил, заебись. Ну ладно, Леш, вдвоем закончим. Ну чё, короче, были Сайрос. Ой, тут и Сайрос. Запутал тебя. Напомню тебе про Сайроса. Чё? Бог Ролла, Маркус Файр, Тор. Мой Тут народ. какие странник. Куча посторонних звуков. Да. Ну, как обычно. Не знаю, я даже не хочу делать такое прощение, знаешь, на остальных каналах, типа, там, всем спасибо за просмотр, типа, мы там, я там год ролл, да, всем пока, да, но Коля, это... за какой просмотр? Не было никакого просмотра. Да, не было просмотров, я кто-то дожил до этого. Я вернул. Ну, я разделил, Лех, видео уже на 3 части, так что все нормально. Да, все, давай, врубай. Ну, давайте, всем удачи, всем пока, до скорых роллов. Arrivederci.